Проект «Народный бюджет столицы Якутии» – конкурс народных инициатив, предусматривающий выделение субсидий из муниципального бюджета для реализации проектов, инициированных населением и направленных на решение актуальных для города задач. Одним из главных условий проекта «Народный бюджет» является софинансирование инициатора проекта в размере не менее 20% от общей его стоимости. Благодаря инициативе члена Союза журналистов России и Якутии Олега Леонидовича Желнина в народный бюджет этого года вошел проект «Сквер Память поколений. Новгородовский погост» на земельном участке старого кладбища в местности Хатын-Юрях, Белое озеро по адресу улица Дачная, 46, город Якутск. В СМИ была запущена целая серия телепрограмм о старом кладбище в местности Хатын-Юрях, Белое озеро. Это позволило найти родственников захороненных людей на старом кладбище. Вечером мне позвонила тетя родная моя, Мария Михайловна, и сказала, что была передача «Якутия-24», и там показали про память поколений и показали Хатын-Юряхское кладбище. И после вышел список, там была Лукина Екатерина Николаевна, и ваш телефон был. Поэтому после этого я вам позвонила и вышли мы на это. Мы сейчас стоим у фамильного склепа, Лукиных, получается. Да, это Лукины, Петр Михайлович, здесь Акулина Михайловна. Акулина Михайловна, это кто? Акулина Михайловна, она является родной сестрой моего дедушки, Лукина Михаила Михайловича, который погиб на фронте, захоронен в братской могиле, город Балаклава, Крымской области. Когда отец, потом их мама умерла, заболела, и они остались сиротами с Марией Михайловной. Ее отдали в детский дом, а он убежал и жил как раз-таки у Петра Михайловича. У него невестка была Нина Яковлевна, она сама по национальности чувашка, да, и они его воспитали. Тут новгородовские тоже похоронены, Дмитрий Новгородов. И старуха его, и дочка их, зять Филиппов Семен, все тут похоронены. У нас в Хатын-Юрях усадьба своя. Отец построил в 1936 году юрту якутскую и рубленый дом. Русский дом, отец половина Лукина Макара Михайловича, половина отцовская. Отец его продал Дугласа. В 1941 году он продал, его забрали на войну 10 августа 1941 года, отца моего. Я как раз родилась в этот день. Она даже... А я дочь. И вы тогда родились именно в этот день? Да. В этот день. Мне 6 лет было, когда мама-то умерла, Екатерина Николаевна. Она еще в роддоме была, когда отца на пароход посадили. Почему говорят, что он так и не узнал, что у него дочь? Потому что в тот день они на пароходе их повезли. Участок очень памятный, потому что здесь похоронены тела людей, которые олицетворяли, в общем-то, жизнь 20 века. Среди наших родных здесь покоится прах моего родного дяди, моей родной тети. Это все Новгородовы. Здесь же мой двоюродный брат похоронен. Я впервые на этом кладбище побывал тогда, когда хоронили дядю. Это был 1956 год. Помню, как это все происходило. Я полностью поддерживаю инициативу Олега Леонидовича. Это великолепная инициатива. Нам всем нужно поддержать родственников тех, кто лежит в этой земле, и сделать все, чтобы этот участок превратился в участок живой памяти, что ли.
помощью музея города Якутска прошли исторические исследования старого кладбища и установлено древнее захоронение – нагробная плита XIX века. Это дает право на признание земельного участка примечательным историческим местом столицы Якутии. В третьей четверти 19 столетия казаки якутской казачьей команды стали официально наделяться землей. Большинству казаков выделяли участки по течению речки Хатынурях. Вот если кто вдруг не знает, то Хатынурях — это не озеро, Хатынурях — это речка, которая вытекает из озера Итыкёль и впадает в Белое озеро. Первые участки были выделены в верхнем и среднем течении примерно в 50-х, 60-х годах 19 века. На первой дамбе, на второй дамбе, ну и здесь стояли большие такие хорошие казачьи дома. Там, где казаки жили, там же они, в общем, недалеко хоронили своих умерших. Это довольно распространенная традиция. Одно кладбище казачье находилось в среднем течении Хатынуряха, недалеко от современной газораспределительной станции. К сожалению, в 90-е годы оно было уничтожено. И второе кладбище – это вот это кладбище, которое мы сейчас с вами видим. У нас есть историческая архивная справка, которую нам выдали в Государственном архиве. По материалам архивных дел приложили здесь посемейные списки. В документах 90-х, 1890-х годов упоминаются размежованные земли в местности Уряхинская, Юрях и так далее. Вы вот здесь видите наши с вами любимые хатынуряхские дачи. Вот не удивляйтесь, что они выглядят так далеко от города, потому что город, вот он маленький совсем. Вот он, наш город Якутск, едва достающий до современной площади Орджоникидзе. Эта карта 1917 года зафиксировала существующее на тот момент положение дел. Тут похоронены по преимуществу представители семейства Новгородовых, представители семейства Лукиных, семейства Сергеева. Имеется вот такой вот надгробный камень. Да, он там лежит. Лежит, слава богу. Исследования по Алекменскому, Хангаласскому районам и территории города Якутска показывают, что вот такие надгробные плиты характерны для погребений конца 19-го, начала 20 века. После революции такие погребения уже не делали, что лишний раз доказывает, что кладбищу этому более 100 лет. История Якутии в почтовых открытках от исторического парка «Россия. Моя история». Наука Якутии, экспедиции известных первооткрывателей, достижения ученых и институтов Сибирского отделения Российской академии наук. Ищите открытки в историческом парке и отделениях Почты России. Узнай историю Якутии. Состоялось общественное рабочее собрание в очном формате по разработке благоустройства сквера «Память поколений» Новгородовский погост города Якутска по улице Дачная, 46. Собрание проходило в течение 6 часов с собственниками прилегающих земель и родственниками захороненных людей. Организатор проекта, журналист Олег Жилнин, с подрядчиками проекта «Второй этап народного бюджета 2022 города Якутска» сквер «Память поколений» Новгородовский погост рассказывали и показывали план работы благоустройства сквера. Благодаря решению главы Якутска Евгению Григорьеву и Якутской городской думе прошел первый этап проекта народного бюджета «Память поколений Новгородовский погост». Территория бывшего старого погоста по адресу город Якутск, улица Дачная, 46, стала территорией общего пользования сквер. Старинные захоронения и историческая надгробная плита, которой более 100 лет, стали охраняемой общественной зоной муниципального образования. В рамках народного бюджета построены ограждения и стелла, определяющие эту территорию. В
В том же году проект сквера «Память поколения Новгородовский погост», организатором которого является журналист Олег Желнин, стал лауреатом премии «Неравнодушный гражданин Дальневосточного федерального округа России». И второй этап благоустройства сквера «Память поколения Новгородовский погост» вошел в народный бюджет этого года в города Якутска. На общественном собрании по благоустройству сквера «Память поколения Новгородовский погост» выступили подрядчики проекта народного бюджета. Представитель ИП Иванова Владимир Теппер рассказал о памятных плитах, которые будут установлены при благоустройстве сквера на месте старых захоронений, а также об установке обелиска памятника исторического места столицы Якутии. Руководитель проекта сквера Желнин Олег представил собравшимся план проведения работ по благоустройству сквера и заявил о сносе всех старых обелисков в связи с признанием территории общественным пространством. Представитель ООО «Геокорт. Город Москва», подрядчик по археологическим исследованиям Екатерина Строгова, кандидат исторических наук, объяснила, как будут проходить научные изыскания. В заключение собрания по благоустройству сквера «Память поколения Новгородовский погост» участники определили территорию будущих археологических раскопок для установления исторических фактов столицы Якутии. Раскопки начнутся после получения соответствующих документов. Благоустройство сквера начнется с июня и продлится до октября 2022 года. В него входят установка памятных плит и обелиска, отсыпка гравием и горным песком, установка скамеек и указателя сквера, высадка саженцев деревьев. Все приглашенные на общем собрании поддержали план благоустройства сквера. Ну, нас в офисе, к нашему счастью, посетил Олег Леонидович. Да? Мы сейчас подписали договор, согласно которому мы будем проводить историко-культурные работы на территории сквера «Память поколения» Новгородский погост. Работы мы планируем проводить в июле-августе этого года. К концу, к сентябрю, там к октябрю будут закончены основные виды работ. Дальше пойдет история с получением всех возможных согласований, их проведение в наших контролирующих органах. И все, и после этого можно будет начинать строить. Будет такое хорошее, аттрактивное место в городе Якутске. Надеюсь обязательно посетить город Якутск и побываю обязательно.